Утро у меня начинается с Алисы. Сейчас мне надо привести себя в порядок, а потом я пойду завтракать. Я уже собралась, мне осталось только накраситься, поэтому сейчас накрашусь и приду к вам. Все, короче, я готова. Вот мой сегодняшний лук. Я такая на зелененьком. Вот, и сейчас я пойду завтракать. Я позавтракала, завтрак удался просто на все 100. И сейчас мы поедем в море молл тусить, шопить и развлекаться, поэтому поехали с нами. Короче, я уже просто ужасно околела. Очень холодно.
сейчас поедем домой. Напомнит у меня такая вот мороженка из Икея. Смотрите, какая красотища, она еще подтаяла. Обожаю подтаянное мороженое. Тоже поэтому уже дома, и сейчас я вам покажу покупочки, которые мы купили. Таки купила эту прекрасную пушаночку, не знаю, шубочку, как это еще назвать. Она просто мега теплая. Я ходила по магазину и не хотела ее снимать. Вот фоточки, посмотрите, как я в ней выгляжу. Еще купила такие классные, я не знаю, как они называются, что-то вместо шапочки на зиму. Вот, ушастики, буду их так называть. Они тоже очень подходят под мою шубку. Вот, и такие тоже классные эстетик софт носочки с мишками. Такой комплектик. Закупаюсь уже к зиме. Хотя, по факту говоря, у нас еще полное лето, и до зимы еще далеко. Но все равно, как бы, закупаться никогда не поздно. Ну, а тут я вставлю фоточку, какие сладости мы закупили в Икее. Короче, влог удался на все 100. Я буду рада вашим лайкам, комментариям, подпискам. Я надеюсь, что мой первый влог вам понравился. Конечно, не судите строго, все-таки первый влог. Но если вам зайдет такой контент, буду снимать такой чаще. На этом все. Всем пока!